Общее своим, вот личности реформации общества. Да, пастор. И еще в этом году Бог лично меня благословил. Я стала кандидатом наук. Я мечтала об этом, но я только с Богом могла осуществить эту мечту. И нас заметили. Мы подняли очень интересные вопросы. Сейчас нас приглашают также за границу. Разве это не года прорыв на самом деле, Дани? Спасибо. Будьте благословенны. Меня зовут Любовь. Вы знаете, у меня год прорыва было. Действительно, за этот год можно воздать Богу славу. Я была в Америке от моей компании, это прорыв. И 8 лидеров я подняла, директоров. Слава тебе, Господь, это год прорыва! Да, славу Богу! Вы подняли 8 директоров? Да. Вау! И вас наградили поездкой в Америку. Да. Потрясающий прорыв. И вот мой лидер, она тоже подняла 2 лидера уже. 2 директора, да? Да, 2 директора, 9-й поднимается. Потрясающе. Слава тебе, Господь, это ты, Господь, я воздаю тебе славу. Спасибо. Отец, Дальше. Спасибо. Здравствуйте, дорогая церковь. Вы знаете, это действительно год прорыва в социальной сфере. Пастор говорил на посту: кто имеет уши слышать, пусть слышит, чтобы мы шли в учебные заведения, шли в социальную сферу, шли в государство. И в этом году наши ребята получили звание «Лучший волонтер года» в Киеве. Вообще, наш парень. Мы получили все практически номинации «Лучший волонтер года» в Святошинском районе, волонтер-координатор, волонтер-тренер, все призовые места. Короче, практически во всех районах Киева работают ребята, получают зарплату за то, что они ходят и служат школьникам, студентам, учащимся. И есть очень много мест вообще, нас ждет мир, друзья. Это действительно просто грандиозный прорыв. Государство вообще, мы востребованы. Кроме нас туда больше никто прийти не может, больше святостью никто не живет. И поэтому Бог открыл дорогу вообще 100% в социальную сферу, в учебные заведения. Бог жив, аллилуйя! Я хочу засвидетельствовать о том, что Бог, Он благословляет нас. Не надо срывать. Петарды, хлопушки. Не надо срывать ничего. Алло, тише в зале. Алло, пока я не дам приказ по моим часам, пока не будет 12, не надо ничего срывать. Группа порядка и мужчины. Если кто-то срывает возле вас, возьмите его руки сзади и приведите его в туалет. Отведите его в улицу или в туалет и закройте его там. Пускай никто ничего не срывает, пока не будет 12. Я хочу засвидетельствовать о том, что этот год на самом деле был год прорыва для нас, как для служения. Помимо того, что мы там получали разные награды, десятки людей, они устроились в социальную сферу на работу. Но для нас еще очень важно, что мы где-то чуть больше года назад начали снимать фильмы. И начинали это все снимать такими какими-то простыми, элементарными камерами. То за этот год Бог настолько благословил нас, что мы снимаем там, ну для нас это супер аппаратура. То есть мы не в состоянии были где-то взять таких... которую вы используете, только одна телекомпания имеет его в этом городе. То есть там десятки тысяч долларов стоят только камеры. Но помимо этого, это еще как бы не само свидетельство. Само свидетельство, то, что мы делаем, это востребовано. То есть это мир вообще берет, и это показывают на каналах. На государственных каналах показали уже 3 наших фильма за этот год. Аллилуйя! Вот, Бог благословляет. И помимо этого, мне недавно сказали, что их фильм, который они делают, показывается по всем школам города Киева. Дайте Богу славу. Для меня это тоже год прорыва, потому что год назад я вошел, благодаря ребятам, мы вошли в Шевченковскую социальную службу. И мы начали как бы проводить профилактику. На сегодня мы уже ведем 4 училища, лицея и учебных заведений. И один из наших волонтеров, он стал один из волонтеров, Виталик Щербин. Первое место занял по волонтеру года. Аллилуйя! Слушайте, кто хочет устроиться в государственной структуре, государственной работе, найдите эти ребят. Телефон есть? Есть. Паша, 332-6740.
Найдите эти ребята, если вы хотите устроиться под государственной лестницей. Бог поднимает своего народа. Я служу, ну как бы, служение мое любимое. Мне нравится читать лекции, с ребятами общаться. Мне за это платят деньги, я пишу. Ты служишь Богу, Да. и тебя еще платят деньги. Класс, спасибо большое. Здравствуйте, дорогая церковь. Я хочу засвидетельствовать о том, что этот год прорыва в моей жизни. Я благодарю Бога за то, что Он мне дал новую работу, что я теперь не просто инженер без категории, я ведущий инженер. У меня, мало того, свободный график. Вот. Помимо этого, Господь дал проект, которым я сейчас занимаюсь, с одной крупной компанией. Стоимость этого проекта оценивается в $60 миллионов. Вы что? Да, и я как инженер, который там работает, могу получить прибыль 10%. Я благодарю Бога за этот проект. Сразу сами миллионер! Слава Богу! Она же у нас лидер в церкви. И лидер, который работает с новообращенными и так далее. И теперь Бог решил поднимать и финансово. 60 миллионов, 10% это сразу 6 миллионов, без того ни всего. Класс, поздравляю. Это действительно год прорыва для нее. Аллилуйя! Здравствуйте, с Новым годом. Я принесла маленькую семя веры за прорыв в этом году. Надо посеять на духовный центр, чтобы не был прорыв в следующем году. У меня прорыв как личности. У меня была очень сильно низкая самооценка, я была полностью унижена дьяволом. Просто и сейчас полностью унижаю тебя, дьявол, во имя Иисуса. Аминь. Я просто послушание пастору Сандею и пастору Босиму, просто послушание духовному отцу, когда он говорил, что делайте что-то. Я пошла учиться, я закончила курсы секретарей, благодарю Марину Фирскую. Она для меня большое благословение явила. Сейчас Бог мне даже работу дает. Я благодарю Тебя, Господь, и я благодарю, что у меня появилась житница. Когда пастор Сандей сказала, если у вас есть квартира, значит вы уже миллионер. Я просто сдала ее и вложила инвестиции. И Бог проговорил, что у меня житница, а вот Он теперь будет меня благословлять, и она просто увеличится во 100 крат. Аминь. И я стала лидером домашней группы, я открыла домашние группы, Бог мне вообще благословляет на всех сферах. Я просто, Спасибо. это представать. Низкая самооценка ушла, финансовое благословение пришло, специальность приобрела и личная жизнь прорыв. Будьте благословены, если куда ей лежит пожертвование. Ящик, дайте ей ящик, чтобы она могла. Числа 1 глава. Шестой год и доброполучно ты провел нас через весь этот 2007 год. Там и 6 год. Мы так благодарны Тебе, Господь. Мы так обожаем, любим, прославляем и превозносим Твое имя за это чудо. Господь, мы ожидаем еще большего чуда на 2007 год. Это мы просим Тебя, Дух Святой, наполни это место Твоим присутствием. Дай, чтобы, Господь, это было особенное место, и особая благодать, и особое прикосновение Твоей славы каждому человеку сегодня, кто пришел сюда во имя Иисуса Христа. Аминь. В течение декабря месяца, особенно во время нашего поста, Бог мне неоднократно и постоянно говорил, как назвать этот следующий год, который грядет. В течение этого месяца Господь неоднократно мне говорил о том, что этот год, как грядущий, который вот наступающий, который будет, должен быть назван годом полной победы. Полная победа. Полная победа. Годом полной победы. То есть полная победа будет в этом году для кого-то. Для того, кто примет это слово, для того, кто примет это слово с верой. Потому что написано, что слово пришло ко всем, но оно не принесло им пользу, потому что они не растворили это слово верой. Они не приняли это слово с верой.
Поэтому я хочу ободрить нас все присутствующих сегодня, чтобы вы не просто слышали это проповедь, как очередную проповедь. Это пророчество для грядущего года для нас. Бог хочет дать нам полную. Может быть, у нас с вами уже были какие-то победы, скромные, какие-нибудь. Но Бог говорит, этот год будет годом полной победы. Кто-нибудь скажите, полная победа. Возможно, у вас была победа в какой-то сфере вашей жизни, но не совсем полная. Возможно, была победа в какой-то одной сфере. Возможно, была победа где-то, или чуть-чуть, или начало победы. Но Господь, мы доверяем Твоему Слову сегодня. И мы присоединяемся к Тебе и соглашаемся с Тобой, что это 2007 будет годом нашей полной победы. Господь, мы это принимаем верой. Мы стоим на этом слове. Мы будем воевать и страдать этим словом, пока мы не увидим полную победу во всей сфере нашей жизни во имя Иисуса Христа. Числа 1 глава, с 1 по 5 стихи написано. И сказал Господь Моисею в пустыне Синаийской, в скинии собрания, первый день второго месяца, во второй год по выходе из земли египетской, говоря, исчислите все общество сынов Израилевых по родам их, по семействам их, по числу имен всех мужеского поля поголовно, от 20 лет и выше, все годны для войны у Израиля, по обольщениям их, исчисляйте их. Те и Аарон с вами должны быть из каждого колена по одному человеку, который в роде своем есть главный. И вот имена мужей, которые будут с вами. И так далее, и так далее. Но в чем суть здесь? Суть здесь речь идет о том, что Библия, Бог говорит Моисею и Аарону, говорит, исчислите мужчин из главных колен Израиля. Исчислите все мужчин мужского рода 20-летнего возраста. Но одно условие, чтобы вы попали в это число. Для того, чтобы вас исчисляли и считали как военноспособным. Аминь. Чтобы, как человеком, который можно считать как число. Для того, чтобы вы вошли в числа Израиля, чтобы вас могло считать как числа общества Израиля, нужно было одно условие. И вы знаете, какое это было условие? Это было условие, которое похоже на то условие, которое нам необходимо иметь сейчас, чтобы иметь эту полную победу. Написано, вы считайте только тех людей, которые годны войнам, для войны. От 30 стих. От 20 лет и выше, всех годных для войны. Всех годных для войны. О чем речь идет? В Израиле считается только тех людей, которые годны к войне. То есть, если вы не годны к войне, мимо вас проходят то же самое, что вас и не было. И когда статистика дается, сколько людей живет в этом обществе, в этой стране, дают статистики только тех, которые годны к войне. Те, которые не годны к войне, их вообще про них забывают, как будто их нету живых. Братья и сестры, смотрите, для того, чтобы мы могли с вами иметь полную победу в этот 2007 год, Бог нам дает такое же условие, как в Израиле. А исчислять людей, это значит, исчисление говорит о том, что вы есть вообще. Вы становитесь человеком, когда вас исчислили. Исчислять, это значит, вы стали личностью, можно так сказать. Исчислять человека, значит, он попал в десятку, он попал в число, он попал в род, в историю, он попал, то есть для того, чтобы вас
Бог и люди смогли исчислить или исчислять. В этом году вам нужно себе настроить на войну. Не сдавайтесь ни в чем в этом году. Потому что если Бог говорит нам об этом, что это год полной победы, для меня это много значит, это слово «полная победа». Это значит, я понимаю, победа, что такое победа? Победа это то, что бывает только после сражения. Значит, Бог ожидает от нас сражения. И Христос пришел, чтобы иметь полную победу. Значит, недостаточно начинать только сражаться. Нужно довести бой до конца. Это значит, от нас требуется будет долготерпение. От нас будет требоваться, характер, ревность, какой-то ведышка, какой-то характер и какое-то желание победить. Год полной победы обозначает то, что это обозначает для Израиля. Если кто не готов выйти на битву, если кто не готов идти сражаться, то вообще не будет исчислен в обществе Израиля. Братья и сестры, если кто из нас также не будет готов выйти на сражение, он не будет исчислен в этом время и в это поколение. Если вы хотите быть исчислены, вы хотите быть исчисленным. Вы хотите быть исчисленным в это время, в котором мы живем, в этом веке, в этой стране, в этом царстве. Иное пути не дано. Нужно сейчас настроиться, что Господь буду сражаться против греха. Господь, грех меня не победит в этом году. Все, беру свою лопату или свой меч и буду сражаться. Буду до полной победы, потому что Бог обещает нам полную победу. Буду сражаться против всякого удерживающего. Если неудача меня удерживает, буду сражаться для полной победы. Если у меня финансовые проблемы, буду сражаться до полной победы. Если у меня какие-то проблемы в семье, буду сражаться. Вы должны быть готовы для действий. Кто не готов выйти на войну, кто не годный для войны, тот не будет исчислен. Тот не может быть исчислен в обществе живых и здравых. Тот не может быть исчисленным в его роде. Чтобы быть исчислен в своем роде, нужно быть годным для войны, нужно быть настроен для войны, нужно принять вызов к себе. Что такое победа, друзья мои? Победы не бывает без сражения вообще. Если что-то мы говорим, что победа, мы празднуем, допустим, 9 мая, День Победы, значит, было какое-то великое сражение. Не было бы День Победы, если бы не было бы Второй мировой войны или Великой Отечественной войны. И не была бы великая победа и великий парад, если бы не было великое сражение. Алло, друзья мои, победители, которые шествуют, это только те, которые прошли войну. Кто не прошел войну, того никогда не шествует. Кто не идет на войну, кто не идет на фронт, тот никогда не получит медаль. Медали получают только те, которые идут на войну. Те, которые и боятся войны, те, которые убегают от войны, от ответственности, никто никогда их не будет праздновать, не будет шествовать. Друзья мои, Бог хочет, чтобы небо в этом году шествовало нас. Это Божья программа для нашей церкви. Бог хочет, чтобы небо и ангелы начали праздновать, шествовать многих из нас. Бог собирается вас шествовать. Бог хочет, чтобы люди аплодировали вам в этом году. Бог хочет, чтобы небо аплодировало вам в этом году. Бог хочет, чтобы ангелы аплодировали вам в этом году. Слушайте, все уже готово. Стали накрыты, небо открыто. Сила Божья готова, чтобы идти перед вас, чтобы очистить дорогу для вас, чтобы сражаться вместе вас, чтобы
крепить вас войной, чтобы дать вам благодать и силу. Все то, что надо для полной победы, оно уже готово. Но вы должны быть готовы выйти сначала на сражение. Вы должны быть сначала готовы выйти на сражение и выйти на фронт. Если вы пойдете на фронт с Божьей помощью и с верой в Бога, слушайте, не будет ничего невозможного для вас. Друзья мои, поверьте мне, в этом году, я говорю пророчески сейчас, небо будет открыто вот так. Просто будет как будто крыша снята. Будет небо специально открыто, как никогда в истории человечества. Будет небо специально открыто для всякого благословения. Бог будет просто будет как дождь идти. Дождь благословения направо и налево. Но вы знаете, что будут драться за эти благословения. И неверующие будут драться за эти благословения. И верующие будут драться за эти благословения. Но кто и пойдет сражаться, тем будет даваться очень легко. И они будут праздновать победу постоянно. И Бог мне напомнит место Писания, Матфея 11:12, где написано, что Царство Божие усилием берется. То есть Царство Божие в этом году будет много благословений, много открытых дверей, много возможностей, много благодати, много просто милости. Будет столько много милости Божьего. Слушайте, но восхитят их эти благословения, восхитят, получат эти благословения только употребляющие усилия. Написано, что Царство Божие, что такое Царство Божие? Это благословение Царства, это крепости Царства, это резервы Царства, это ресурсы Царства, это силы Царства, это благословение Царства, это сила этого Царства. Все, что у Царства Божьего есть, оно берется, но только усилие берется. Все богатства, которые есть на Царство Небесного, оно есть, оно доступно, но оно берется только усилием. И только употребляющие усилия, они возьмут его, восхитят его. Употребляющие усилия в этом году, если вы будете прилагать усилия к чему-то, все Божьи благословения, все Божьи ресурсы, все Божьи резервы, все Божьи милости, все Божьи благодати, все Божьи ангельские ополчения, все, что у Царства Божьего есть, они будут доступны употребляющим усилия, потому что Бог намерен дать каждому человеку, кто поверит, кто выйдет на битву, кто выйдет на фронт, кто просто поверит, и кто захочет, кто имеет решительности добиться какой-то успех, добиться какой-то победы в своей жизни. Небо готово, ангелы готовы подбрасывать всякие роды победы на пути этих людей. Слушайте, если вас Бог призывает идти на миссию, это есть тот год, когда вам надо принять это вызов. Если Бог вам призывает оставить какое-то место, начинать какое-то дело новое, это есть тот год, когда нужно это делать. Если Бог вам бросает вызов, начинать свой бизнес или какой-то проект, слушай, просто бросайся в этом году на это дело. Начни просто прилагать все твои усилия, чтобы это достичь сегодня. Потому что в этом году кто примет какое-то усилие, кто будет прилагать какое-то усилие, тот будет восхищать. Потрясающее благословение, аллилуйя, потрясающее. Если Бог вам говорит откровение о своей семье, в этом году просто рискуйте по вере, рискуйте с Богом, выйдите с Богом в этом году, выйдите просто с верою в сердце, потому что только те, которые готовы выйти с лодки, которые годны для войны, которые готовы идти на сражение, написано, они будут исчислены. Бог хочет исчислять каких-то людей в этом году. Бог хочет считать и поставить свой печать на каких-то людей. Друзья мои, Он ищет, на кого Он поставит эту печать, кого ему считать. Может быть, тебя Он будет просчитать. Но для этого от тебя требуется первый шаг, чтобы ты сделал шаг ему навстречу и сказал: Господь, я есть употребляющий усилия. И если я употребляющий усилия, написано, тот, кто употребляет усилия, он восхитит эти благословения Божьи. Я буду употреблять всякие усилия, чтобы увидеть полную и окончательную победу. Имейте программу.
Прямо сейчас возьмите ручку, напишите, какие победы, какие направления в вашей жизни вы хотите иметь победу. Начните писать их. Я хочу иметь победу финансово. Я хочу заработать свой миллион в этом году. Я хочу начинать свою компанию в этом году. Я хочу выехать из Киева, начинать миссию в этом году. Я хочу начинать свое служение в этом году. Я хочу свою церковь начинать в Москве. Я хочу создать свою семью в этом году. Я хочу завести своего ребенка в этом году. Я не знаю, что вы хотите делать. Я должен начинать что-то в этом году. Я хочу начинать пониматься. Я хочу начинать изучить язык. Или ездить на машине. Или изучить компьютер. Я хочу начинать идти на поле сражения. И я знаю, что Господь пойдет перед меня. И это то, что Бог говорит. Это то, что Бог неба и земли говорит. Что Он готов исчислять людей. Кого Бог будет исчислять в этом народе сегодня? Кого Господь найдет, чтобы исчислять в этом году сегодня? Кого в этом месте небо найдет, чтобы исчислять? Кого Господь выделит в этом году для знамения, для вознаграждения, для почетного медаля? Кого найдет Бог? Кого найдет Бог? Давайте станем и скажем: Господь, ты найдешь меня. Я готов прийти. Я готов прийти. Я готов прийти с лодки. Я готов прийти с лодки. Аллилуйя. Я готов прийти с лодки. Я начинаю новые дела, новые шаги. Шаги на победы. Шаги на достижение цели. Аллилуйя. Шаги для прорыва. Я для прорыва. Шаги Господь призвали. Шаги к цели своим. Именем Иисуса. Поднимите свой голос. Начните молиться. Играйте, продолжайте молиться. Церковь. Начните представлять эти планы Богу. Начни отдавать эти планы твои. Эти цели твои. Начни отдавать Богу все. И говори: Господи, я ожидаю полную победу. Не частичную победу. Не 10% победу. Не 50-летнюю победу. 50% победу. Я ожидаю полную победу, Господь. Молитесь, церковь.